Воображение рисовало длинные извилистые коридоры, они приводили к классу, заполненному детьми. Но ученики за партами были темными силуэтами, словно вырезанными по трафарету контурами. Это что же было? Ответок? Посреди их черных лиц зияли круглые дыры, а в дырах моргали глаза, будто бы совсем другие существа смотрели на меня из-за плоских черных фигур. И столько жестокости было в этих взглядах, столько ледяной насмешки, что я дрожал с головы до ног. Выживу ли я здесь? Не забьют ли меня до смерти толпой быстрые топчущие ноги, вымазанные кровью? Это у меня зубы так скрипят или еще кровью ботинки? Пусть бы она сгорела, эта чертова школа. Это я так... Это в игре... Пусть бы хоть что-то случилось, неважно что, лишь бы не идти на уроки. Блять, это в игре скрипит. Я думал, у меня зубы скрипят. Я уже все, поехал головой.